Представляю вашему вниманию программный продукт Demand Forecasting. Demand Forecasting предназначен для быстрого составления и удобной визуализации прогноза спроса при помощи набора математических моделей прогнозирования и оперативного внесения необходимых корректировок с учетом постоянно изменяющейся входящей информации. Данная программа позволяет заметно повысить точность прогнозирования спроса за счет использования имеющегося набора разнообразных математических моделей и встроенного механизма визуализации прогнозов спроса. Уменьшить время, затрачиваемое на создание прогнозов, что в свою очередь позволяет создавать одновременно несколько параллельных вариантов спроса. Учитывать наборы всевозможных факторов, влияющих на спрос, например, таких как Проводимые акции и маркетинговые мероприятия, планируемый прирост и продаж, курсы валют, поведение товарных групп, погода и другие. Систематизировать работу с созданием планов продаж, так как вся информация хранится в базе 1 с demand что обеспечивает доступ всем заинтересованным лицам к данной информации. Уйти от персонализации прогнозов и разрозненных файлов в Excel, а также обеспечить взаимозаменяемость персонала, занимающегося планированием. В дальнейшем это значительно облегчит работу с анализом ранее созданных планов продаж. Система предоставляет возможность пользователю самостоятельно создавать формулы для расчета и сравнения разнообразных параметров и расчетных мер без привлечения программистов. А также формировать разнообразные отчеты с помощью встроенного механизма отчетов. Demand for Recasting представляет собой самостоятельную программу и включает следующие подсистемы. Нормативно-справочная информация. В этом блоке мы можем работать со всей необходимой нормативной и справочной информацией. Как правило, это разовая операция при наполнении системы. Управление входящими данными. Это инструмент общения с внешними информационными базами, в которых хранятся данные. И, собственно, прогнозирование спроса. Это основная подсистема расчета, анализа и визуализация прогноза спроса, которая содержит набор мер и алгоритмы, и их основные настройки, а также блоки отчетов, распределение и сам анализ. Таким образом, Demand Forecasting это программный продукт, который на входе собирает информацию, обрабатывает ее, а на выходе выдает результат в виде прогноза спроса.